Так. Сегодня какое у нас? 5 июня. Наша новая квартира, которую купили мы. Убитая. Но нет. Делаем ремонт. Все скрипит, полы скрипят. Пап, где веник? Вот. Папа. Тут сильно скрипит. Потолки надежные будем ставить. Туалет убитый весь. Херня какая-то лежит нахрен. Ванна убитая. Какой-то, блядь, непонятный. Сантехника. Железо. Пластик, все. Советский. Кухня. Железо, счетчик. Железные. А где мусорка? Там лежит мусор. Не скрипят вроде. А. Так. Спальня. Спальня. Балкон. Тут балкон пластиковый. Так, сколько новый градусов? 24. Делаем ремонт. Следующее видео будет попозже.